Працює телерадіокомпанія СТЕП. Як будемо зимувати і на які тарифи варто очікувати за тепло, що не гріє? Докладно щодо теплопостачання і його вартості в жовтих водах. Міський голова Василь Тарасенко. Коли ми були в Києві, позвонив директор, значить, комунального «Желтовоз тепломережа» Плиса Олександр значить, ну известил нас о том что НКРЕ пытается утвердить тариф для желтых вод 1276 за квадратный метр это так сказать вообще недопустимо на сегодняшний день у нас имеется значит фактическая усредненная стоимость квадратного метра так вот то что не понравилось НКРЕ, то что сказать у нас ну совсем низкая цена вот то что сказать они Увидели с отчетов теплосетей. Я, как уже неоднократно говорил, значит, у нас вот эти котлы по ТВМ-100 имеют очень высокий КПД. И вот Потому у нас практически не так уж много потерь и вот по сравнению с другими, скажем так, ТЭЦ. И вот примерно вот такое 12 гривен за квадратный метр НКРЕ так понимаю значит, хочет установить по по всем, скажем так, по, по, чуть ли не по всей территории Украины. Вот у нас за, с вами за 2011-2012 год, значит, если брать квадрат, по квадратным метрам, значит, при, плановом, при плановых показателях 10-28 гривен за квадратный метр, мы, значит, сработали на 8 гривен 20 копеек. Значит, отопительный сезон 2012-2013 года, значит, при плановых 10.33 мы сработали на 7.46, уменьшили. 2013-2014 года, значит, при плановых 9.02 у нас получалось 7.40. Есть определенное количество газа, которое получает ТЭЦ, то есть есть счетчики, которые это слеживают значит, ТЭЦ, производит тепловую энергию, которая исчисляется в гигакалориях, значит, и отдает потребителю потребители ее пользуются, и мы сказать, на основании вот этих двух показателей данных, то есть выводим значит, цену, за квадратный метр. То есть, складовой, которая будет, допустим, ну, пересчитают, допустим, там 8 с копейками будет за квадратный метр, то, что, сказать, фактически потребленная энергия. То есть, там сидит заработная плата. То есть, она повышаться не будет. То есть, как она есть, так она есть. И при показателях 7,40 прошлогодним, а в этом году, сказать, оно где-то в этих пределах, наверное, будет, может быть, составляющая газа немножко будет больше, ну, пускай будет, может, 8, 8 с копейками, до 9 гривен, но не 12, 76 И почему мы должны соглашаться? Поднял этот вопрос значит, в администрации значит, с Кужманом Олегом Николаевичем. Мы вышли на НКРЕ, значит, на заместителя председателя комиссии. Значит, и состоялся разговор и директор коммунального предприятия "Плэс" Александр Лильевич в ночь выехал в Киев донести комиссии все наши вопросы и доводы. Пока, к сожалению, информации, какая достигнута договоренность нету. Значит, если комиссия нас услышит и будет, скажем так, вразумительный тариф, да. Если же нет, я буду докладывать ситуацию членами исполкома. И у нас будет 3 числа сессия, депутатский корпус поддержит нас и примем все-таки правильное, нормальное решение. Мы не соглашаемся на те цены, которые нам значит, предоставляют анкоры. Мы не допустим то, что був такий тариф. Отже, за розрахунками комунального підприємства Тепломережа, ми повинні сплачувати десь 7 грн 40 коп, так? 7 грн 40 коп за квадратний метр це опалювальний сезон 2013-2014 року. На сьогоднішній день у нас е-е вартість газу збільшилась. Вартість буде, ну, десь там 8 з лишнім, ну, до 9 гривень, скажіть, ну не 12,76. Отже, керівництво Тепломережі Брало до уваги те, що подорожчав газ, і розрахунки свої подавали до національної комісії? Національна комісія моніторить всі от отчоти, ті, які той предприятия представляє, і ніби з нас у участі рішають і назначають скокати согласна монітора? Що стосується опалення в нашому місті, тут два таких важких питання щодо тарифу і щодо температурного режиму в жилих будинках. Як вирішувалось це питання? Чи буде підвищено подорожчання? і чи як от вирішується питання з лімітами, і чого чекати взимку Ну взимку далеко забігати, скажімо так, Ну, на сьогоднішній день у нас був на ноябрь місяць ліміт газу 42 тисячі кубів в сутки. Тобто ми його продержувалися, хоча коли похолодало, в общем, ми стали зжигати більше газу порядка 80%. кубов, то есть немножко увеличили. Хотя, хорошо, мы должны быть в том лимите. Я думаю, что на декабрь будет совершенно другой лимит связанный с... Потому что 42 тысячи кубов, это на, наруж... на среднесуточную наружную температуру плюс 8. А на сегодняшний день мы видим, что у нас минусовая температура. Я думаю, сказать нам лимит газа добавят. Мы начали разрабатывать стратегию все-таки, каким образом перевести город на автономное отопление. Что это даст? Ну, во-первых, фактическую оплату, и я думаю, небольшую оплату для государства даст то, что люди, когда будут индивидуально значит, иметь это автономное отопление, то есть они будут за него платить. И на сегодняшний день за годы незалежности у нас с вами задолженность порядка 30 миллионов гривен. Вольногорск перешел на автономное отопление в принципе за два года. И что характерно для Вольногорска, они попали значит, в государственную программу. И, значит, собственник радообразующего предприятия вложил, скажем так, в город для перевода на автономное отопление. Мы должны искать пути и возможности. Яким образом ми будемо знаходити день для того, щоб переходити повністю поетапно, не спеша, щоб сказать, не розбалансувати систему, аптечно переходить на автомобілі. Чи робили ви якісь попередні розрахунки переходу на автономне опалення? Скільки це буде коштувати для міста? Роботи багато, і денег потрібно буде немало. Но пока говорю, я не готов цифру, Потому что специалисты занимаются этим вопросом. И я надеюсь э, в том, что депутаты, которые избирались э, значит, в Верховную Раду, это хорошие мои... Э, Скажем так, товарищи, это Крышин Олег Юрьевич и Береза Юрий Николаевич на законодательном уровне помогут нам все-таки решить вопрос вот с автономками, потому что мы будем встречаться с ними минимум раз в месяц, проговаривать проблемные вопросы города Желтой Воды, и они нам будут помогать, помогать городу, помогать жителям города в решении всевозможных вопросов. можливих програм державних. Щодо альтернативного палива, яке повинно було вироблятися орендарем, це питання, воно продовжує якось вирішуватися? Орендатор працює. Єдине, що немножко в зв'язку з тими событиями, які відбуваються на востокі, немножко це все діло тормознулось, тому що вот офіси були всі в Донецьку даного підприємства, зараз вони офіси переводять в Київ. Я разговаривал с господином Орловым. Они будут продолжать работать. Расторжения договоров никакой не будет. И будут платить аренду. Для нас, для желтоводцев, было бы хорошо, да, если бы запустили б котлы б на альтернативу что Это водно угольная смесь, это пыль угольная смесь. Так бы остров не стояла бы ситуация на сегодняшний день с лимитом газа. За счет вот этого пара Сейчас бы у нас в квартирах было бы 20, 22, 25 градусов тепла. Здесь договоренность скажем так, с инвестором о том, что скажем, любыми путями значит, к следующему отопительному сезону все-таки запустить котел. Мы никуда от ТЭС в ближайшие там, 5 лет не денемся. І ще стосовно діяльності орендаря в нашому місті піднімалось питання щодо оренди частини приміщення, яка знаходиться в аварійному стані на зараз на сьогоднішній день. Так, да, от є така проблематика. То що ми головний корпус не передали ще в оренду, він е далі не може продовжувати роботу. То, що головний корпус у нас в аварійному стані, це дійсно да. орендатор обязується підремонтувати здання і вивести його вторую категорію, яка придатна для роботи. Там депутатский корпус представил эти вопросы. Мы не передаем. Я думаю, мы все-таки в течение месяца разберемся до конца с данной ситуацией. Все-таки мы отдадим им в аренду главный корпус. Для нас самое главное чтобы они к следующему отопительному сезону запустились на альтернативном виде палова. Поднимать нормальные температуры в квартирах горожан, чтобы горожане себя чувствовали уютно и комфортно. У заключній частині інтерв'ю з міським головою дивіться про те, як вирішується проблема з освітленням в місті і чи варто взагалі на нього чекати.